Всем здравствуйте, с вами властник Максим Владимирович, сегодня 29 мая 2024 года И мы продолжаем бороться с курильщиками, с людьми, которые употребляют алкоголь и прочие вспламеняющие вещества Также поддержка платформе, которая борется с недоброжелательными небесными телами в виде астероидов и метеоритов Мы также продолжаем работать Поддержка ЖК Комфортаун, Олимпийский Олимпийский, Содинозубецкая, Радужный район Мы продолжаем работать также поддержка торговой сети Казино Империал Сушия, Великокишене, Ватсон. Мы продолжаем работать. Также поддержка ресторану э, Эль Кафа, ли, ресторану э, Желтое море, ресторану Тануки, ресторану Золотой Дракон. Мы также продолжаем работать. Также поддержка компании Ким Лин. Мы также продолжаем работать. И вот уже для зернохранилища в. Э, Сделали вот такие вот э, КАМАЗы. Вон сзади видно, что там зернохранилище. Э, и как бы сделали такие машины. Это уже огромная поддержка для нашего завода. Также ведутся переговоры с нашими партнерами. И э, для того, чтобы улучшить наш завод и подвысить... Э, трудоспособность людей, которые трудятся на этих заводах, потому что там сложно работать. Хорошие ленты разных видов. Вот эти ленты. Эти ленты, тоже наши партнеры, которые представляют эти ленты, они будут все сделаны на этом заводе для того, чтобы люди работали и чувствовали себя комфортно и были трудоспособны для работы. Потому что тяжелый физический труд не все смогут работать на таких заводах. Также на эти заводы смогут устраиваться люди, которые старше, которым будет комфортно работать в этом заводе, и появятся трудовые места. Также мы продолжаем бороться с презервативами, и все, что связано с нерождаемостью детей на нашей земле, в частности в Киеве. И всем хорошего дня, отличного настроения. Оставайтесь с Ласенко Максимом Владимировичем.